это то, что транспортная комиссия никак не обсуждала вопросы, связанные с транспортной э, какими-то проблемами города Киева. Транспортная комиссия исключительно обсуждала, кто даст больше денег. Кооператив Воскресенский с этой площадки даст больше денег, или э, Киев Транспорт Сервис даст больше денег. Вот. Значит, потом мы, э, ну, с моей точки зрения, это совсем как-то, ну, неуместно. Тем более это, ну, это же никого не смущает. Например, я говорил другим там, вот, э, как называем, э, депутатам, и они мне говорят, ну как, ну все же комиссии должны думать, как наполнить бюджет города. Ну так тогда зачем нужны все эти разные комиссии? Пускай будет одна комиссия, которая будет называться комиссия по наполнению, по, сбору, да. по сборам. Все прекрасно. Да. Причем да, да. транспортная комиссия, бемельная, реклама. Да. Вот, значит, это то, что касается этого. Теперь визита Полищука. По Полищук, Полищук, он действительно вызвал, говорю, да, пригласил своего это вот и написал он письмо ну не совсем сразу потому что там пришлось опять же при помощи группы поддержки убеждать чтобы это письмо было написано правильно а не так как они хотели это там тоже сколько у нас это вы приехали сколько часа дома, на три сколько? года на три года давали да на три года да там все ну и не только там короче куча всяких перипетий было это не важно в конце концов это письмо появилось письмо это появилось и мы повезли это письмо в кадастр Да, приехали мы в кадастр значит, на набережную с этим письмом. Ну и, э, и приходит к нам серьезно, этот, выходит значит. земли, этот земля э, а регистратор. Нет, у тебя есть вода? Вода. Значит есть? выходит регистратор. Значит мы ему и подаем нашу заявку, подаем письмо. Э, значит вот земля то есть это конкретно. От, Это да, вам. Спасибо, да. От землевластника. Нет, ну как землевластник считается, да. От землевластника письмо подаем. У -у -у -у. И для того, чтобы ускорить, опять-таки, при помощи этой же группы, которая отдельные члены этой группы присутствуют здесь, ну, которая я уже говорил при помощи плотниковой Инны Николаевны. Пошли мы, значит, с этим письмом, да. пошли мы в кадастр сначала, а? Присваивать код. Не, еще не присваивать код, это я перескочил. Пошли мы сначала в кадастр получать письмо на то, чтобы этот код присваивать. Мы пришли туда, опять пробились, ну неважно как, в общем, в конце концов убедились, что на следующий день нам в Киеве, в геокадастре дали письмо, которое повторяло полностью текст Полищука. То есть один в один. То, что мы из Полищука принесли туда, значит, это же текст повторился. Значит, и это, ну, не важно, да. И значит, с этим письмом, с письмом нам нашим к Полищуку, Полищука сюда из кадастра, значит, этому регистратору мы пришли. Вот он почитал, и с нами была Света, я не помню ее фамилии, эта девочка активная, она там. А? Да, ну я не помню ее фамилию Чуванова. И вот значит она там с этим когда, ну как дама там она с ним там общалась, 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 общалась. Ну и в конце концов у него так вырвалось слегонца, что никто вам значит не внесет эти изменения в Кадаст. А почему спрашиваем? Ну вот получите через две недели официальный ответ с объяснениями. Говорим, ну как, ну вот там то, ну мы там все рассказали, и про закон, и про то, что Полищук написал, и то, что Яроцка написала, это руководитель и, и, и Киевского кадастра, и все, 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 он, да, да, или я, там, ты, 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 короче, не получите. Ну, не получите, это дело хорошее, опять же, с этой группой, мы идем опять к Яроцкой, звоним оттуда в Кабмин, ну, в общем, короче, движение идет по полной программе. Ну, в результате, я так думаю, что у нас будет этот земловыкористание но если только мы еще сами будем вот значит ну теперь переходим к следующей здесь здесь понятно вот это то что и я считаю что это благодаря тому что мы влились в эту руку ну, это мое мнение комиссия когда вот. результат даст а комиссии как вы сами видели ее же не было приехал транспортная один Какой? транспортная комиссия, ну, транспортная комиссия значит значит вот я общался с здоровиком там был, не один был я с здоровиком общаюсь я говорю как бы нам не Э, как, говорю, как бы нам не прозевать комиссию, вот вы можете мне сказать? Он мне дословно говорит, ну это вы общаетесь с Криворучка с Тарасом Григорьевичем, он ваш депутат, он будет держать руку на пульсе. Я говорю, ну а вы что, не можете мне сказать? Я на комиссии скажу, что у вас здесь нет моек, шиномонтажей и еще что-то Они какой-то. Никакого выставка. Мы даже, мало того, Мало, мало того, мало того. Вообще-то, если комиссия, комиссия должна, как я понимаю, комиссия, мы должны быть извещены о времени прохождения комиссии, о цели комиссии и о составе комиссии. Он вам сказал, я знаю, он вам не сказал это, а вам сказал другое. Когда вы с Андреем в него вцепились, да, а мне он Он вам сказал, я знаю, я говорю за себя. Я говорю, мне он сказал то, что я сказал. Общайтесь с Криворучкой, и там все получается. Потом в него вцепились Андрей, которого сегодня нету, Юра там. Я уже отошел, они продолжали с ним интенсивное общение. Он им сказал, что... Но ну, я вам говорю, как оно, как оно было в этом вот. Значит, первый раз, когда в пятницу должна была эта комиссия приехать, я звоню Криворучке Тарасу Григорьевичу и говорю, ну а когда же мы будем знать? Состав, он говорит, я не знаю сам состав. А когда будет комиссия? За час сообщат. То есть за час нам сообщат о том, когда будет комиссия. Я побаиваюсь ответственности перед всеми господами. И я не хочу опять чтобы было то, что было, и ну не хочу, по крайней мере, не хочу давать повод. Поэтому я собрал ребят, которые вот, значит, подписаны, ну кто был, потому что времени на особо там раздумывать не было. Ну, мы все-таки пораздумывали, и, значит, взяли на себя ответственность. Ну, опять же, мы взяли на себя ответственность, мы послали это письмо не от, ко... не от кооператива, а послали письмо от подписан. Мы подписались, как Роман. И прошу вас всех послушать это письмо.